покажу специально. Вот прошло буквально 10 минут. Голуби стоят в сторону города задницей. 10 минут назад они стояли хвостами на Энергодар. Вот, чтобы вы понимали, как тут может за 10 минут поменяться ветер. Вот сейчас я покажу. Вот я их снимаю, сейчас я так опущу камеру вниз. Вот это в той стороне город, а вот здесь вот мачта. Вот они стояли сначала жопами туда, потом в сторону моря, а потом вот сейчас садятся опять, вот я сейчас показываю, вот я их буду ловить, сейчас напротив них как раз. Вот сейчас они задницами стоят в сторону города. Вот представьте, что тут может сделаться за 10 минут. Так что если я их погоню в сторону матча, а потом ветер развернется в Энергодар, уже, извините, могут они, конечно, залететь на ту сторону моря. Тут уже от меня не зависит. Ветер меняется 2 минуты, каждые 2 минуты в разные стороны. Поэтому, чтобы потом вопросов ко мне не было. Ну, когда они разлетаны, то им, по-моему, без разницы. Куда ветер, в какую сторону, хоть в Энергодар, хоть в сторону города, хоть в сторону Никополя. Все равно налетают нормально, садятся без проблем. Вот эта четверочка садится. Время не показали никакого. Но все равно хорошо полетали. Красиво, по крайней мере. За 15 минут 3 раза поменяли ветер.